Приїхала вся у чорному і Машка Захарова. Ну, Не могла ж вона пропустити подію, на якій можна тяпнути соточку. Саме головне, я об этом вже говорила, он был фантастически добрым человеком. Много сейчас говорят о его профессионализме, о гражданской позиции. Но не каждому было суждено, к сожалению, почувствовать его фантастическую доброжелательность. У него была нереальная. энергетика добра, вот, фантастической радости. И даже когда он говорил серьезные вещи, даже когда он говорил вещи жесткие, когда вещи крайне неприятные многим. Вот вы знаете, в нем не было этой а, какой-то разрушительной энергии, злобливости, зла или какой-то, знаете, такой а, негативной агрессии. Всегда от него вела доброжелательность. Вона зараз серьезно? Щось на Росії явно максимальні проблеми із розумінням слова добро. Бо тігранчик, я нагадаю, не раз закликав розправлятися з українцями та погрожував всьому світові ядерною зброєю. Добріший душі чоловік. Щось подібне. До речі, ляпнув у своїй студії і пропагандист Владимир Адольфович Соловйов. Він взагалі не стримував емоцій. Сьогодні ми простілі з тіграном. В голове не укладывается. Я не могу себе представить, что больше не будет ходить во время рекламных пауз человек одновременно смотрящий на два телефона, читающий шаги, следящий за всем происходящим. Тигран настолько живой, настолько яркий, бесконечно талантливый, обаятельный, феноменально доброжелательный, что не могу говорить даже в прошедшем времени. Вы же знаете, что Соловьев завжди Бреше. а теперь проанализуйте его слова и только уявите, каким на самом деле был Кеосаян. Большой режиссер, большой человек, настоящий друг, который говорил о том, что Донбасс должен вернуться домой, и говорил даже тогда, когда это вежливо говоря рекомендовали, ну как-то поспокойнее, у которого сердце болело за Армению и куда. Его и не пускали в последнее время. И, конечно, его... его будет очень не хватать. Сейчас он создатель. Я думаю, что и там на небесах. С его знаменитой улыбкой, с его колоссальной энергией. Он будет продолжать творить шедевры.